Ты мне ребенка. Замуж пойдешь? Да. Да? Даже не думает. Ты что, уйдешь к мужу? А меня? Да. А я что буду делать без тебя? Ничего. И чё? Я без тебя не хочу. Я уйду. Да, давай, делай мне. Кажется. Девочка ближе к отцу, говорят. Давай, делай мне голубое. Ширин, ну накрасилась, ты что, замуж? Да. К мужу пойдешь? Да. А ты? А я не хочу тебя к мужу Шамшиша, а отдавать. тебя мы тоже отдадим? Нет. Нет. Вот, пожалуйста, разница. Ширин, а ты старший и когда младший. пойдешь замуж? Сегодня. Сегодня А прям? где твой жених? Где жених? На бай. Где? На бай. На бал. На Бали? На Бали. Это принц. Принц, что ли, будет? Да. Он за тобой приедет? Ну, нет. На чем он за тобой приедет? На коне белом или на Мерседесе? На коне. На коне? На карете. А, на карете. А если карета в тыкву превратится? То я опять привожу. В кого ты превратишься? В Золушку? Карету. Ты в карету? Да. А тыква же в карету... Ой, поняла. Давай, делай мою голову. А что ты там делаешь, Шириша? Играет. Во что ты играешь? Роблок. Роблокс. А, в Она Роблокс нормально это говорит, то, что Роблокс. ты со своей подругой Я играешь? пошла. Камиль, Я пошла. Я здесь. А, тоже так Я говорила? пошла. Сейчас нормально уже. Ребята, она ебята говорила. Я тебя Ебята. А ты? Чего? Мне твоя воспитательница говорила. Камил, Диля, ну скажи Бабуру, когда он приходит в детский сад, пусть говорит хотя бы «Здравствуйте, дети». А он заходит и говорит «Здравствуйте, ребята». Пусть Значит, говорит, действительно, ребята «Здравствуйте, были. дети». На меня хорошо. Понравился сок стеклянный? Тебе Вообще бомба. тебе нравится играть? Я падаю. Низ. Опять. А Садик мою чашку принеси. Я должен. Большую выпуску.